Всем привет! Снова выходные. Снова мы с собаками на тропе. Сегодня идем по старым местам зимушки. Попроведывать, проверить, как там дела. Как со следами дела обстоят. Снегу, конечно, подсыпало за эти недели, что я тут не был. Примерно пол сапога. Сейчас снег на тропе. В лес еще не заходил. Возможно, там и меньше, потому что под кронами деревьев, возможно, снега даже меньше. Пока следов никаких нет. Только-только вышли. Самое начало тропы. Погода сегодня, правда, пасмурная идет. Снег небольшой. Но зато следы все свежие будут. Те, что попадутся. Собака, правда, сегодня у меня одна. Метель. Добрался до зимушки. По-пенсионерски дошли. Без палайки, без единого соболиного следа. Ни одного следа нет. Все следы, какие есть, все очень старые, уже засыпанные давным-давно. Сейчас будем отапливаться, сушиться, пить, варить чай. В общем, будем готовиться к ночлегу. Отцеяли спички. Точнее, коробок, наверное, отцеял.
Пока чайник греется, пьем чай с термоса. Из дома еще. По дороге не пил. Незачем было. Нигде не бегал, не торопился. Сегодня взял с собой тушенку, ту, о которой говорил в прошлом ролике. Тушенка, которую производят у нас в соседнем селе. Сейчас откроем, посмотрим и сравним ее с той монгольской. Монгольская, конечно, хорошая, там консистенция самого мяса такая какая-то, мне показалась, мыльноватая, что ли, чуть-чуть, как будто она переварена или передержана в автоклаве, что ли. Вот эту буду пробовать второй раз. Первый раз, когда брал, очень понравилось. Такое более плотное мясо, что ли, было. Отличные куски мяса, конечно, тут. Да, вот больше по вкусу она мне больше понравилась, чем монгольская. Более плотное, что ли, мясо. Более привычное такое на вкус. Побольше специй, видимо. По цене эти тушенки примерно одинаковые. В розницу. Разница всего в 15 рублей получилась. Оптом, если покупать от коробки, такая тушенка вот местного нашего производителя дешевле. На 25 рублей обещает, чем монгольская оптом. Готовить буду тушеную капусту. Сейчас разогреется жир. Уже практически можно кидать. И закину туда квашеной капустой. Свет костра, как отблески заката, и луна над мерзлым кедрачом. Старый пес моргает виновато у костра, свернувшись калачом.
Старый пес, вздыхая виновато, у костра свернулся калачом. Первый свежий свет за день. Соболиный. Собака сразу пошла по нему. След был на лэп, пересекал лэп. Собака ушла с лэп прямо в лес по следу. Сейчас 230 метров по прямой она находится. Правит след, видно, идет по следу. Но снег уже, конечно, очень глубокий. Посох, сейчас проверим примерно. Сколько это? Сантиметров 40. Может и больше. Но это, конечно, здесь на лэп. Здесь место открытое. Снега больше, в лесу чуть поменьше. Хотя здесь и лес-то такой редкий. Вырубка гарь старая. В основном березняк. Редко сосны. Посмотрим. Может, как в прошлый раз и повезет нам. Сейчас вернусь на лэп. И пойду назад своим следом, потому что собака движется туда, вдоль лэп, вдоль дороги. Вверх немного.